Продаются апартаменты в жилищном комплексе White Cells. С отдельной спальней, изолированной. Панорамное остекление. Вид на море. Парк Леха Марии Качинских. До моря примерно метров 150. Кондиционирование встроенное. Высокие потолки. Душевая. Душевая, туалет. Довольно-таки большая душевая. Кухня-зал. Очень много окон. Очень много света. Вид на море. Набережная. Кухня полноценная. Холодильник. Двухкамерный большой. Стиральная машина горения. Апартаменты сдаются очень хорошо. Выход на балкон. Парк Леха Марии Качинских. Море. Здесь вид на горы.
Электрическая плита. Панорамное остекление. Очень много места. Апартаменты довольно-таки просторные. Площадь апартаментов 55 квадратных метров. Высокие потолки. И со всех окон вид на море. Хорошие лифты, иконы. Ресепшн. Первый этаж. И бассейн. Магазин, продуктовый, рестораны. Вот дом, в котором продаются апартаменты. Буквально метров 150 от моря.